На государственном телеканале на днях вышел сюжет о президенте Владимире Путине, который вызвал большой интерес у россиян. Одним из первых внимания на кадры обратил российский блогер Эль Мюрит на своей странице в Facebook. В сюжете РосТВ показали встречу Путина с заместителем председателя Совбеза России Дмитрием Медведевым. Видеооператор выбрал неудачный ракурс, и в кадр попало, что кабинет президента России на самом деле является декорацией. На заднем плане были видны большие балки, и, судя по всему, окон в помещении не имелось. Мюрит предположил, что съемка велась в бункере. Бункер у Путина, скажем прямо так себе. Крашеная фанерка, хлипенькая дверка, изолента и меблишка из Икеи, написал блогер. Он уточнил, что Путин сидит в подвале уже 9 месяцев, пока в России и остальном мире бушует пандемия коронавируса нового типа. Это все больше похоже на какой-то предбанник, дальше которого вообще никого не пускают, что вполне возможно. Паранойя – штука безбрежная, уточнил Мюрит. Его подписчики были впечатлены кадрами, они возмущены, что их пытаются обмануть. Министров к нему, наверное, с мешком на голове привозят, чтобы не знали о местонахождении президента, отметил один из комментаторов. Этот параноик переезжает с места на место, а декорации за ним возят, предположил подписчик. Шифруется, перевозят декорации с места на место. Хоть в Геленджике, хоть на Алтае, Валдае или Огарева. Возят с собой картонку, втирают про жизнь в трудах, высказал мнение россиянин. Также слухи о болезни Паркинсона у президента России Владимира Путина транслируют влиятельные западные СМИ. В Кремле уверяют, что информация ложная, но все не так просто. С комментарием о здоровье Путина выступил журналист Дмитрий Гордон. Согласно слухам, тайная возлюбленная президента Алина Кабаева якобы убедила Путина уйти в отставку из-за тяжелой болезни. Я бы отнесся к этому с юмором, если бы не два момента, отметил Гордон. Первым тревожным звонком с его слов являются новые законопроекты в России. Они будут гарантировать ушедшим в отставку президентам полную неприкосновенность, а также пожизненный пост в Совете Федерации. Смотрите, Путин уже обнулился, все хорошо, он до 2036 года может быть президентом. Но если он подает такой законопроект, значит не все так хорошо, значит ему нужны гарантии, объяснил журналист. Вторым моментом, по данным Гордона, являются настойчивые заявления известного российского политолога Валерия Соловья, что Путина не будет в политике уже в 2021 году. Соловей один из лидеров российской оппозиции в недрах Кремля. Он прямо сказал Гордон, он не исключает, что слухи родились не на пустом месте. Ставь лайк, подписывайся, выражай свое мнение в комментариях под роликом и не забудь нажать на колокольчик. В России готовятся к отставке Путина. Все может решиться уже в декабре 2020 года. Одним из вариантов транзита власти в России является назначение досрочных президентских выборов, о чем может быть объявлено уже в канун Нового года по определенной аналогии с 31 декабря 1999 года. Определяющим фактором процесса является ухудшающееся здоровье главы Кремля Владимира Путина, о котором накануне сообщил целый ряд влиятельных западных СМИ. Для запуска транзита и передачи власти в России практически все готово. Приняты и внесены в Конституцию необходимые изменения законодательства. Население под предлогом коронавируса загнано по домам с целью предотвращения любой уличной активности, пишет российский политический телеграм-канал. Отсутствует только консенсус в элитных группах России по поводу преемника Путина. Российские эксперты отмечают, что на данный момент единственной более-менее приемлемой фигурой является Медведев, который занимает пост заместителя главы Совета Безопасности России. Этот пост он занял после отставки с поста премьера. Единственной более-менее приемлемой фигурой является Дмитрий Медведев в силу своей слабости и управляемости, отмечено в телеграм-канале. Недавнее заявление Валерия Соловья о том, что у Путина болезнь Паркинсона, вполне может или соответствовать действительности, или соответствовать официальной версии. Таким образом, в Кремле готовится мягкий уход Путина от власти. Спустя какое-то время россиянам объявят о том, что их отец родной перетрудился настолько, что серьезно заболел, и потому отходит от дел, но не совсем, а будет заниматься законотворчеством в Сенате. Кремль, пусть и со скрипом, но учится на ошибках, и законопроект о пожизненном сенаторстве для экс-президентов тому подтверждение. Ценные кадры уже не будут отправлять в политическое небытие, как это было в СССР с Хрущевым, а в России с Ельциным. На болезни Паркинсона лечащие старцы сошлись потому, что это политически очень удобная болезнь. Протекает она медленно, может тянуться годами и десятилетиями. В чем ее главное достоинство? Болезнь ведет к разрушению сначала нервной системы, поскольку из нее и через нее постепенно перестают поступать сигналы от мозга к мышцам. То руки и ноги отказываются слушаться и начинают жить самостоятельной жизнью. Предложив россиянам условно дееспособного лидера, некие силы в Кремле будут пытаться, как говорится, убить двух зайцев и не ввергнуть в шок россиян с их патерналистскими настроениями, подготовят почву для налаживания отношений с Западом. Ставь лайк, подписывайся, выражай свое мнение в комментариях под роликом и не забудь нажать на колокольчик. Сенаторы задались вопросом, где деньги, Чубайс? Мишустина попросили разобраться с финансовыми аппетитами госкорпораций. Правительству пора провести проверку фондов, институтов развития и корпораций с госучастием. С таким предложением выступил глава Комитета Совета Федерации по экономической политике Андрей Кутепов. В нем говорится, что с января 2020 года комитет проводил мониторинг работы институтов развития как инструментов госполитики, стимулирующих инновационные процессы и развитие инфраструктуры с использованием механизмов государственно-частного партнерства. И выяснилось, что коэффициент
коэффициент полезного действия этих структур значительно ниже затрат на их содержание. Когда мы начинаем смотреть, каким образом расходуются деньги, сколько уходит на зарплаты, на перелеты, мы видим, сколько денег остается непосредственно на деятельность. Зарплаты высокие, а выхлоп никакой, рассказал Кутепов в парламентской газете. Примером такой необоснованной расточительности, по его мнению, может служить ситуация, когда 3 моногорода в 2018 году имели совокупный бюджет в 10 миллионов рублей, а гендиректор фонда, который должен работать над экономическим ростом этих городов, получал в месяц 1 000 000 рублей, хотя заработная плата в 271 моногороде была на уровне ниже среднероссийского показателя. По словам сенатора, вопросов к работе этих предприятий, а их на данный момент в стране больше 30, возникает много, поэтому он предлагает сопоставить цифры, сколько денег выделяется бюджетом на ту или иную деятельность, и понять, насколько эффективно они расходуются, в каком объеме они доходят непосредственно до исполнения цели. В частности, в своем письме он упомянул несколько таких структур, эффективность которых либо вообще на нуле, либо вызывает большие сомнения. В черном списке, помимо упоминавшегося уже Фонда развития моногородов, оказались институты развития Дальнего Востока, большую часть расходов которых составляют расходы на оплату труда их персонала. При этом существующие показатели не позволяют объективно и однозначно определить вклад каждого института в достижение цели госпрограммы по социально-экономическому развитию. Российский фонд прямых инвестиций, получивший за последние 2 года от региона в общем 2100 заявок на инвестиционные проекты, проинвестировал всего 25. Серьезные проблемы у Фонда развития промышленности, стратегия деятельности которого, как указано в письме премьеру, не учитывает национальные цели и стратегические задачи на период до 2024 года, и особые претензии к Роснано, у которого при активах 150 миллиардов рублей и капитале в 54 миллиарда рублей, накопленный убыток составляет более 51 миллиарда рублей. Анализ инвестиционной деятельности компании показывает, что количество поступивших заявок с 2010 по 20 сентября 2015 года сократилось в 40 раз, с 439 до 11, а количество одобренных по заявкам проектов в 15 раз, с 44 до 3. Кутепов также напомнил, что по итогам проверки счетной палаты неудовлетворительной признана деятельность АО «Корпорация развития Северного Кавказа», поскольку ни одна из ключевых целей не была достигнута. В своем обращении к главе правительства он указывает, что назрела необходимость проведения полномасштабной ревизии таких институтов с целью повышения их эффективности и сокращения расходов на их содержание. Ставь лайк, подписывайся, выражай свое мнение в комментариях под роликом и не забудь нажать на колокольчик. В Хабаровске прошел субботний митинг в поддержку бывшего губернатора края Сергея Фургала. Участники акции собрались на площади Ленина перед зданием регионального правительства, после чего провели традиционное шествие по улицам города. Акция в поддержку Фургала не согласована с властями. Полицейские напомнили об этом участникам митинга по мегафону и подойдя лично почти к каждому. По некоторой информации были задержаны несколько демонстрантов. Лица митингующих вновь показывали на рекламном щите, установленном возле площади Ленина. В администрации Хабаровска отметили, что митинг прошел в неблагоприятной эпидемической обстановке, связанной с распространением COVID-19. В крае продолжает действовать обязательный масочный режим, рекомендовано соблюдение социальной дистанции, поэтому все митингующие остаются под пристальным вниманием силовых структур, говорится в сообщении мэрии. По ее информации, за неделю с 5 по 12 ноября суды рассмотрели 19 дел по фактам нарушения общественного порядка. Они выписали 13 штрафов на общую сумму 120 тысяч рублей и назначили 6 административных арестов на срок до 9 суток. 12 водителям вручили предостережение о недопустимости участия в несогласованных с властями акциях. Продолжается работа по анализу данных систем видеофиксации, добавили в администрации. Также, как стало известно, ЕСПЧ принял жалобу бывшего помощника экс-губернатора Хабаровского края Сергея Фургала Андрея Карепова на слишком долгое содержание его под стражей. Суд попросил российские власти объяснить необходимость ареста господина Карепова и уже дал понять, что в противном случае автор жалобы может рассчитывать на денежную компенсацию в рамках устоявшейся практики. Как сказано в письме Евросуда, поступившем на имя адвоката обвиняемого Артема Раевского, его жалоба будет рассмотрена одновременно на предмет приемлемости и по существу. Претензии обвиняемого к российскому правосудию в ЕСПЧ назвали предметом устоявшейся судебной практики, поэтому Евросуд не станет требовать от государства-ответчика письменных замечаний по делу. Тем не менее, России будет предоставлена возможность изложить свою позицию, и пока она этого не сделает, с разбирательством по существу дела придется подождать. За это время ЕСПЧ предложил истцу и ответчику попытаться урегулировать свой спор в досудебном порядке. Если стороны достигнут соглашения, вмешательство Евросуда вовсе не потребуется. В противном случае, как отмечено в письме, истец может рассчитывать на некую справедливую компенсацию, рассчитываемую в рамках устоявшейся практики. Отметим, что по российскому законодательству обвиняемого в совершении особо тяжких преступлений можно содержать в СИЗО до 18 месяцев. Как пояснил адвокат Раевский, его доверитель содержится под стражей целый год, а все жалобы защиты на необоснованность избранной и регулярно продлеваемой меры пресечения были отвергнуты российскими судами. Ставь лайк, подписывайся, выражай свое мнение в комментариях под роликом и не забудь нажать на колокольчик.